Александр Сергеевич Пушкин. Сказка о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухою у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха пряла свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной утиною. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травою морскою. В третий раз закинул невод, пришел невод с одной рыбкой, с непростою рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: «Отпусти ты, старче, меня в море, да, дорогой, за себя дам откуп, откуплюсь, чем только пожелаешь». Удивился старик и испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтоб рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: «Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо, ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе». Воротился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо: «А я сегодня поймал было рыбку, золотую рыбку, непростую, по-нашему, — говорила рыбка, — домой в море синее просилась, дорогою ценой откупалась, откупалась, чем только пожелаю, не посмел я взять с нее выкуп, так пустил ее в синее море». Старика старуха забронила: «Дурачина ты, простофиля! Не умел ты взять выкупа с рыбки! Хоть бы взял бы с нее корыто, наш-то совсем раскололось». Вот пришел он к синему морю, видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Ай, смилуйся, государыня рыбка, разбронила меня моя старуха, не дает мне старику покою, надо бы ей новое корыто, наш-то совсем раскололось». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новое корыто». Воротился старик ко старухе, у старухи новая корыта. Еще пуще старуха бронится: «Дурачина ты, простофиля! Выпросил дурачина корыта, в корыте-то много ли корысти? Воротись, дурачина, ты к рыбке, поклонись ей, выпроси уж избу». Ой, вот пошел он к синему морю, помутилось и синее море. Стал он кликать золотую рыбку, приплыла к нему рыбка, спросил: «Чего тебе надобно, старче?» Ей старик с поклоном отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, еще пуще старуха бронится, не дает старику мне покою, избу просит сварливая баба». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, так и быть, изба вам уж будет». Пошел он ко своей землянке. А землянки нет уж и следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпичной беленою трубою, с дубовыми тесовыми воротами. Старуха сидит под окошком, на чем свет стоит, мужа ругает: «Ай, дурачина ты! Прямой простофиля! Выпроси, простофиля, избу! Воротись, поклонись рыбке! Не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовою дворянкой!» Пошел старик к синему морю. Неспокойно синее море, стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечал: «Смилуйся, государыня рыбка, пуще прежнего старуха вздурилась, не дает старику мне покоя, уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовою дворянкой». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом». Воротился старик ко старухе. Что же он видит?
Высокий терем, на крыльце стоит его старуха в дорогой соболей душегрейке, парчевая на маковке кичка, жемчуги окружили шею, на руках золотые перстни, на ногах красные сапожки. Перед нею усердные слуги, она бьет их, за чупрун таскает, говорит старик с твоей старухи: «Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка, чай теперь твоя душенька довольна!» На него прикрикнула старуха, на конюшне служить его послала. Вот неделя, другая проходит, еще пуще старуха вздурилась. Опять к рыбке старика посылает: «Воротись, поклонись рыбке! Не хочу быть столбовой дворянкой, а хочу быть вольной царицей!» Испугался старик, взмолился: «Что ты, баба, белины объелась? Ни ступить, ни молвить не умеешь, насмешишь ты целое царство!» Осердилась пуще старуха, по щеке ударила мужа: «Как ты смеешь, мужик, спорить со мною, дворянкой столбовою? Ступай к морю, говорят тебе честью, не пойдешь, поведут по неволе». Старичок отправился к морю, почернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку, приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольною царицей!» Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом. Добро, будет старуха царицей». Старичок к старухе обратился: «Что ж, перед ним царские палаты. В палатах видит свою старуху, за столом сидит она царицей, служат ей бояре да дворяне, наливает ей заморские вина, заедает она пряником печатным. В круг стоит ее грозная стража, на плечах топорики держит. Как увидел старик, испугался, в ноги он старухе поклонился, молвил: «Здравствуй, грозная царица! Ну, теперь-то твоя душенька довольна!» На него старуха не взглянула, лишь сочей прогнать его велела. Подбежали бояре и дворяне, старики взаши затолкали, а в дверях-то стража подбежала, топорами чуть не изрубила. А народ-то над ним насмеялся: «Ха-ха! По делам тебе, старый невежа! Впредь тебе, невежа, наука! Не садись и не в свои сани!» Вот неделя, другая проходит, и еще пуще старуха вздурилась. Царедворцев за мужем посылает. Отыскали старика, привели к ней, говорит старику старуха: «Воротись, поклонись рыбке! Не хочу быть вольной царицей, хочу быть владычицей морскою, чтобы жить мне в океане море, чтоб служила мне рыбка золотая и была бы меня на посылках». Старик не осмелился перечить, не дерзнул поперек слова молвить. Вот идет он к синему морю, видит, на море черная буря, так и вздулись сердитые волны, так и ходят, так воем и воют. Стал он кликать золотую рыбку, приплыла к нему золотая рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей старик с поклоном отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, что мне делать с проклятою бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской, чтобы жить ей в океане море, чтобы ты сама ей служила и была бы у ней на посылках». «Ничего», — не сказала рыбка, лишь хвостом по воде плеснула и ушла в глубокое море.
Долго у моря ждал он ответа, не дождался, к старухе воротился, глядь. Опять перед ним землянка. На пороге сидит его старуха, а перед нею разбитое корыто.